Всем привет, ребята, с вами Миша, и сегодняшнее видео у нас будет как-то необычно начинаться. Это, как вы поняли, компьютер. Да, смотрите, кстати, мы поставили диван. А это портрет. Пейзаж. То есть это книги все моего дедушки. Так, но дело не в книгах. Дело в том, что мы будем подготавливаться вместе с вами к Новому году. Будем делать декорацию, а точнее, если вы смотрели мои предыдущие видео, то уже знаете, что я вам уже не раз говорил, что совсем скоро я собираю коробки, чтобы сделать... Что же сделать? Что же сделать? Да, сегодня 10 декабря, скоро через 21 день будет Новый год. И я сделаю из коробок. Сейчас вы увидите, что я начинаю мутить, как всегда. Ух, короче, это я в рабочей куртке. Кстати, ну здесь вот такой вот мех есть. Красивый. Вот, точнее, теплый. Ну что ж, начнем-ка. Кстати, для этого нам понадобятся бумаги. Наверное, я это все потрачу. Ну, хотя бы вот столько. Вот это я точно потрачу. Так что бумаги, держитесь, скоро я вас всех потрачу. Кстати, видите цветы? Смотрите. Какие красивые цветы. Это вчера у нас был концерт. Точнее, школа праздновала день рождения моего дедушки. И подарили много цветов. Где остальные? А? Еще 3 цветов должно быть. Букет от цветов. Да, ребята, я наверняка скоро выложу это видео. Да, я редактирую, если смогу. Если память позволит. Начнем-ка. Так, я уже в коридоре. Сейчас одену обувь. Это моей сестры. Кстати, у меня размер уже 35, знаете ли, а это, по-моему, 39, что ли. Видно? Я не вижу. А, вот, нет. Ай-яй-яй. В общем, начнем. Пойдемте к мастерской. Пока мои тапочки. Выходим. Ребята, вы соскучились по нашим птицам? Рубрика. Немного пока. Смотрите. Смотрите, прятать хочет. Прятать. Немного. Что там? Смотрите, вот прятает. Как ты? Маленькая собачка. Не голосом, а? Не голосом. Жамань. Ладно, давайте пойдем. С ними. Смотрите, что она делает. Это же... Это... Тире. Она у нас такая. Кит-паранда. Мать наша. Собственно. Ладно, китик много мастерской. Погода мутный. Мутный. Заходим. Кстати, здесь есть окно. Вот это окошко. Это птицы, ребята. Это птицы. А это вот мастерской такой. У нас здесь несколько. Вы что-то там видите? Эй! Смотрите, как я это сделала. А это дерево уже умерло. Да уж. Жалко. Вот такие вот камни. Кстати, я тут... Смотрите, что нашла. Здесь еще трава есть. Пахайчик еще есть. Блин. И здесь кое-что я спрятала, чтобы ахпаха не съела их. Я не знаю, как я подняла его. Нет, я это изи поднимаю, но что-то, по-моему, песок слишком попало. Только марш сюда. Вот, ребята. Пока. Эй, пока. Что тут?
делаешь, а? Давай, пока. Вот. Включай свет. Здесь еще свет есть, кстати. Давайте включим. Смотрите, что тут есть. Здесь 5. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. 6, 5. Здесь есть 30 литровый. 5, 10. Блин, здесь 70 литров воды питьевой, по-моему, да. Это пёра. Вот, ребят, смотрите. Я собирала много коробок. Вот, много-много. Ничего вам не напоминает, хотя это странно. На что вам должно напоминать? Это еще остальные маленькие коробки. В общем, сейчас я вам подсказку дам. И еще возьмем вот это. Возьмем вот это и ставим-ка вот так. Подождите, мне надо поставить его. Оно падает. Ладно, давайте уберем это. Да. Далеко мне не нужно. Так, я надеюсь, вам видно, да? Хорошо. Так. Я камеру поставила. Ой. Я камеру поставила. Надеюсь, вам видно. Опа. Ну как вам? Знаете, что это? Ребята, это камин. Камин. Боже мой. Нет, мне кажется, это слишком уродливо. Но, кстати, он крутой, потому что есть такие и еще такой дырка. Но в основном можно и эту поставить. Просто камин нарисовать и такая. Не, а что? Ребята, скажите, круто. Круто же. Сейчас я мне кажется, я вот этот дымок не хочу ставить, а то уж слишком странно и не будет держаться. Так что вот так-то вот. Наверное, как думаете, размер вот такой должен быть? Вот, смотрите, примерно, ну, конечно, маловато, чтобы руку вот так поставить, но ничего страшного. Но зато вот так можно. Убираем вот эти двое. Оп. И ставим вот так. Поближе поставим вот так-то вот. Подумаешь, маленький. Но минус в том, что нет, нормально вот этот размер такой маленький, малюсенький. Но, видите, они слишком вот длинные. Вот они очень длинные. И это мне не нравится безумно. Из-за этого давайте попробуем. Или вот так вот, Хотя, ребята, мне кажется, вот так лучше. И бумага поэкономнее. Хотя я не знаю, экономная ли бумага будет. Но смотрите, зато это вот более длинный. Сюда можно вот так зайти, спрятаться моей племяннице или мне, или моему заняться. И, кстати, здесь есть вот такая вот отличие. Переход даже. Хотя нет, или нет. Но когда вот так был наоборот, вот видите, вот этот краюшек. Вот. Он мешал. Из-за этого, ребята, мне кажется, я сейчас принесу бумаги, буду клеить их. И в моем инстаграме я отправлю обязательно фото, которое я сделала. Давайте вот так вот так фотографирую. И потом после. Кстати, я еще вам хочу рассказать и показать, что у меня там в коробочке. Это до. Потом после вам покажу. А пока расскажу, что тут в коробках. Так, давайте немножко уберемся. Ребята, я коробки вот эти собрала, вот так поставила. Смотрите, скоро же Новый год.
Это первая часть украшения для Нового года. Идея, точнее. Вот такой вот камин можно сделать. И второй. Новый год скоро же. Правильно. Через 21 день. Я уже готовлю, как всегда, подарок для своей подруги Диляры. Ее видео точно было 3 раза. Это я помню. Смотрите. Этим камнем уже 4 месяца. Смотрите. Это я, кстати, нашла в там складе. Вот видите, вот эту дверь. Вот это склад. Сейчас я наверняка туда пойду и возьму такую огромную мишуру, ребят. Вы просто не представляете. Это, наверное, еще на вторую часть отправлю. Смотрите. Это номер 1. Такая вот коробочка. Как думаете? Ну, я, конечно, ее упакую. Вот так красивенько. Это такой вот размер. Вот так вот выглядит. И, кстати, я туда положила подарки. Ну, в эту коробку. Ну, вряд ли, что это будет. Что? Как? Ребята! Подождите. Как? Он был синим. Он был синим. Ребята, он заморозился. Да не, ну как? Блин. Ой-ой-ой. Ребята, они все заморозились. Как я сейчас это открою? Ребята, я открыла. Сейчас я понюхаю. Ну, запах как ММД. Ну, это слайм. Ну, просто посмотрите. Хорошо, что у меня есть еще слаймы. Блин. Ну, цвет, конечно, очень красивый. Ну, блин, он заморозился. Так хорошо, что я много сюда не положила. Ну, конечно, много. Это 4. Блин, как это закрыть? Что если... Я, наверное, слайм выброшу. Зачем мне это? Если я разморожу, будет еще хуже. Так, я попытаюсь это открыть. Ребята, кто-то приехал, что ли? Пойдемте быстро посмотрим. Оказывается, это моя, сестра. Испугалась я уже. Так, давайте я попытаюсь это открыть. Ребят, я уже открыла. И так понюхаем. Блин, ну запах, конечно, более вкусный, но... Нет, ну что? Ребята, просто посмотрите на это. Что это? Блин, а это был подарок для Диляры. Я еще туда хотела что-то положить. Но так хорошо, что я это не положила. Оно бы еще хуже заморозился. Ну, вот такой вот провал. Конечно, обидненько. Я сейчас этот слаймы выброшу, потому что... Ну, мне кажется, вот эти я не выброшу. Я их просто батарею поставлю. Если не получится, то выбросим. Блин, так жалко. Но. Не надо расстраиваться. У меня еще есть слаймы. Но теперь я знаю, что я их положу в дом. И вот сюда. Потому что там батарея горячая. Горячая вода. Так, ну что? Как думаете, вот эту коробку? Или эту? Вот такая вот. Открывается. Блин, что такое? Что такое? Вот наоборот такая. Вот так она красивенькая. Вот так можно ее открыть. Удобно. Видите? Так-то вот можно закрыть. Или вот это сам роскошь. Смотрите, какая пала. Да, ай. Вот такая вот. Мне кажется, я все-таки подарю на эту коробочку. Я, конечно, ее упакую, она даже некрасиво. Вот. Это я положу внутрь камина, видите, как будто угли, что ли. Хотя у нас угли есть. Это пенопластеры. Это вместо снега будет.
Дальше слаймики. Я положу в эту коробку, но другие слаймы. Вот эту. Кстати, я покажу, я вам скоро сниму видео, что можно подарить на Новый год. Хоть не мелочь, но они очень красивые. Декорации своими руками. И для тех, кто не знает, куда можно поставить елку или камин, идеи и открытки, чтобы получить подарки дизайнами внутри, вы увидите в моем YouTube-канале, ребята. Они выйдут совсем скоро. Наверное, 20 декабре, ну не знаю, ребята. Если вы хотите, пишите в комментариях, если они открыты. Если закрыты, пишите в мой директ в Инстаграме. Ссылка в описании. Я вас всех люблю, целую. Пока-пока. Безу.